Руки клевером обвиты, теплый ветер у висков, август запахом самшита, август запахом свечков. Кистью обниму звонок, все свои, сойду на стук, лишь шагну через порог, на меня венок из рук. Полотенце пахнет мылом, а в углу живет паук. Мама платье мне ушила, на плите стреляет лук. Я с закрытыми глазами в детских шортах босиком подбегаю к моей маме, мир как родинка знаком. Строчка села в голове, та-та-та, мгновенья. Не засну, пока не вспомню все стихотворение. Опись всего в моей жизни не заняла бы много томов. Например, полные руки моей матери, силуэты в окнах чужих домов, тонкие запястья моей сестры, винные пятна на тканевой скатерти, тепло, которое может исходить только от кожи, мой первый рингтон. Например, запах метро, плавный переход в алкогольное опьянение, телефонная книга с куклой Барби на обложке, чистый простыни, верхняя боковая, запинаться в стихотворениях, стол, за которым я делала домашнее задание в детстве. Например, красивая речь на языке, которого не учил, когда не знаешь, нужно здороваться или нет, когда включают свет в планетарии, 3 пи на 2, учебная пожарная тревога, очередь перед эскалатором, голод после длинного дня, неудавшийся поцелуй церкви в ночном освещении. Через все это протянута струна, невидимая, неслышимая, только иногда кто-нибудь ее затевает, и рябь проходит по всему, что я помню, по всему, что я знаю. Зимняя кампания. Мне доложили, наступает генерал Фрост, скользкий мост, переправа невозможна, ветер норд-ост, с жару не ломит кость, часовой остановился на 6 и не оставляет пост. Мне доложили, все наше лето замерзло дотла, наша броня, цветные платья рвутся, сдаются врагу, враг применил пургу. Мне доложили, пепел от поверженной зелени они называют снег, пеплом покрыто все, от застывших рек и до шиша вокруг. Фронт вокруг. Мне доложили, враг пытается взять измором, на ветках блестят сюрикены и шпоры, уже захватили небо, было синим, как вены, стало белым, как кожа. Я приказываю, огонь, я умоляю, прошу огня, обнимет ладонь, моя ледяная ладонь, это самое теплое, что есть у меня. С царем в голове. У меня нет эмоций, мой голос не должен срываться. Царь в моей голове, Его Величество рацию. Он никогда не спит, не давая кричать и плакать, прекрасно зная, что мне во зло и что во благо, мне с ним повезло. Я пыталась сбросить тиски его тесной власти, с кем не бывает, не то перепутала цвет масти, не то ради безадресной мести, неверным путем пошла, на ничто короля не покроет, ибо он со мною сплетен общей кровью. Царь репрессирует чувства карами разного рода. Я рефлексирую, перевожу перевод перевода. Не выдерживаю, кричу зеркалу, Боже, свергнуть бы рацию. П.С. Эти строки тоже прошли его перлюстрацию. Солнце делает спину, асфальтового слона горячий. Пахнет резиной. Через 23 шага – дачи. Все дустрекает, скорее бы вечер. Крона неба темнеет, капли лениво падают с тугих веток. Пересыхает в речи. Вода. Я останавливаюсь, чтобы понять, со мной ли это. Обернулась. Кажется, да.